Старушка вышла во двор ранним утром и вдруг увидела возле старого колодца маленького волчонка. Он не убегал, наоборот, подбежал к ней и вдруг вцепился зубами в ее юбку. Старушка испугалась и попыталась отойти, но волчонок настойчиво тянул ее к колодцу, будто хотел что-то показать. И когда старушка наконец подошла и заглянула внутрь, то, что она увидела на дне колодца, заставило ее побледнеть и закричать. Старушка по имени Зинаида Петровна уже много лет жила одна на опушке леса. Небольшой деревянный домик стоял почти у самой тайги. Дети разъехались по городам, муж давно умер, и теперь ее соседями были только деревья, ветер и дикие звери. Зверей в лесу всегда было много. По ночам часто слышался вой волков. Но Зинаида Петровна давно перестала пугаться. Она лишь тихо вздыхала, закрывала окно и говорила сама себе: «Живите, вам тоже где-то надо жить». Рядом с домом стоял старый колодец. Когда-то им пользовались все соседи, но потом провели водопровод, и колодец оказался никому не нужен. Воды в нем давно не было, только темная глубина, камни и сухая земля. Со временем его даже забыли закрыть. Однажды утром Зинаида Петровна вышла во двор покормить кур и вдруг заметила движение возле колодца. Там крутился маленький серый волчонок. Он был совсем крошечный, худой, с большими желтыми глазами. Волчонок то подходил к краю колодца, то отбегал, тихо поскуливая. Старушка замерла. «Господи, волк?» – прошептала она. Она хотела тихо вернуться в дом, но волчонок вдруг заметил ее. Он не убежал, наоборот, подбежал ближе. Зинаида Петровна испуганно отступила. «Кыш, уходи!» – сказала она дрожащим голосом. Но волчонок не уходил. Он подбежал почти вплотную, схватил зубами край ее юбки и потянул. Старушка вскрикнула. «Да ты что делаешь?» Волчонок снова потянул, теперь сильнее, и стал пятиться назад к колодцу. Он тихо скулил, словно звал ее. Зинаида Петровна растерянно посмотрела на него. «Ты меня туда ведешь?» Волчонок снова потянул юбку и побежал к колодцу. Теперь он стоял у самого края и жалобно скулил. Сердце старушки вдруг тревожно сжалось. Она осторожно подошла ближе. «Ладно, посмотрим, что там у тебя». Она заглянула внутрь и замерла. На дне колодца лежала большая серая волчица. Она была жива, но почти не двигалась. Ее лапы скользили по камням, а глаза устало смотрели вверх. Зинаида Петровна ахнула. «Господи, теперь все стало понятно». Волчица, наверное, пришла ночью попить воды, но не знала, что колодец давно пуст. Потянулась вниз и сорвалась. А выбраться обратно уже не смогла. Старушка быстро перекрестилась. «Бедная ты, вот беда». Волчонок скулил рядом и все смотрел на нее, будто просил помочь. Зинаида Петровна вдруг почувствовала, как у нее дрожат руки. Но стоять было нельзя. Она повернулась к дому и громко закричала. «Люди, помогите! Кто-нибудь!» Через некоторое время к ее дому начали сбегаться соседи из деревни. Кто-то принес веревку, кто-то лестницу. «Где она?» — спросил один из мужчин. «В колодце, волчица», — тихо сказала старушка. Мужчины осторожно заглянули вниз. «Живая», — сказал один. «Ну что, будем вытаскивать». Они закрепили веревку, спустили вниз лестницу. Один из мужчин медленно спустился в колодец. Волчица сначала тихо зарычала, но сил у нее почти не осталось. «Спокойно, спокойно», — тихо говорил мужчина. Он аккуратно накинул на нее веревку. Наверху все тянули вместе. Минуты казались бесконечными. Наконец серая голова появилась над краем колодца. Волчица тяжело выбралась наружу и сразу упала на землю. Все отступили. Никто не хотел ее пугать. В этот момент маленький волчонок подбежал к матери и ткнулся носом в ее шерсть. Он радостно заскулил. Волчица медленно поднялась. Она оглядела людей, потом посмотрела на старушку. Несколько секунд они просто смотрели друг на друга. А потом волчица тихо повернулась и медленно пошла к лесу. Волчонок побежал рядом. На краю опушки волчица остановилась и еще раз оглянулась, и исчезла между деревьями.